Здравствуйте! Сегодня я вам покажу, как можно дома из подручных, можно сказать, средств сделать каминный портал. Вот на этой стене у меня будет располагаться каминный портал. Я уже сделала разметку, примерно те размеры, которые мне нужны. У меня получается он под телевизором будет. И пенопласт. Пенопласт у меня остался из-под упаковки мебели, мы заказывали шкафы. Вот они такие вот. Очень часто, кстати, попадаются и в бытовой технике. Но если нет, то, допустим, возможности, тогда покупайте кусок пенопласта, пласт, и его тогда придется вам нарезать. И плинтуса. Плинтуса я купила настенные, не путайте, не потолочные, они будут угловые. Эти настенные плинтуса, они имеют плоскую поверхность, когда мы будем приклеивать. И один плинтус я взяла красивый, чтобы не все было, так сказать, скучно. Ну все, продолжаем делать. Да, как передачу завести с этим товарищем. Вот мы наклеили первый слой пенопласта. Если вам хочется пошире, как мне, например, то можете продолжать. Я буду второй слой наклеивать. То есть прямо на пенопласт, который есть, я буду брать и сверху наклеивать еще один слой. Вот я сложила из пенопласта камин. Следующий этап это будет у нас плинтуса. Вот у меня один плинтус я купила, по-моему, за 80 рублей. Вот эти вообще по 12 рублей вышли. Надо будет их уже отрезать и выкладывать по периметру каминного портала. Сейчас я взяла широкий плинтус, отрезала по размеру. Так. Внизу. Можно сделать намного больше молдингов. То есть взять с внутренней стороны раз, потом сюда 2, 3, потом сюда 4, 5, 6 и сюда в бок 7. То есть можно совершенно полностью все пространство забить. И также можно здесь, допустим, сделать не 1, а 2. Либо взять вот такого больше и сделать внизу тоже, повторить линию. Берем шпатлевку, я беру по дереву. Мне она больше нравится, она более плотная. И вот, допустим, вот у меня боковая часть. Я это буду все замазывать. После того, как я замазала все неровности, теперь я переступаю к покраске.